По золоте солнечного утра поднялся над медленной водой город мой, столица Мончи-тундры, клюквенной, морожковой, грибной. А вокруг покой неярких сопок, акварель, размытая дождем, серпантины серых узких тропок, строки туч в пространстве голубом. Мончегорск, он весь как на ладошке, виновато жмется в тесный круг, где живет давно, не понарошку, легендарный русский металлург. Люди солнца, вам ли страшен холод, череда полярных зимних дней? Мончегорск — сердец горячих город, талисман заснеженных путей. Мончегорск, держа ответ делами, во вселенной бешено летя, ты всегда и всюду будешь с нами, как с отцом и матерью дитя. Летят, словно чайки, крылатые белые яхты, в волнах бирюзовых по Имандре в утренний час. Летят, словно чайки, дыханием ветра объяты, тугими крылами в открытое небо стучась. Высокая Монча под стать пирамиде Египта уперлась вершиной в малиново-алый покой. И пишутся строчки загадочного манускрипта, что тают и тают под бело-зеленой кормой. Кольским полуостровом дожди, над Мончегорском грозовые тучи, а лето здесь попробуй-ка дождись. Но для меня он город самый лучший. Здесь тундра и сурова, и горда, в холодный камень спрятаны богатства, но молоды на Кольском города, а молодым не свойственно бояться. Я видел города и круче гор, есть на земле
немало мест красивых, но всех дороже сердцу Мончегорск, мой островок березовой России. Сосен ветра дуновенье. В царственном величии красоты замер лось, как будто на мгновение в самом центре города застыл. Кажется, пройдет еще немного, и, закинув на спину рога, с постамента прыгнет на дорогу, ведь ему свобода дорога. И помчится, ветер рассекая, в сопки по пути, что не забыт. В это очень трудно верить, знаю, только это все же может быть. Посмотрите, напружинив тело, лось на постаменте задрожал. Не волнуйтесь, если бы хотел он, то уже давно бы убежал. Старый лось, своей пропиской горд он, слишком долго с нами он прожил. Просто без тебя не смыслит город, в Мончегорск влюбленный сторожил.